Не разбить. Дом был закрытый, мы сбежали сюда. А как вы туда забрались, а? Как вы туда забрались? Как? Там что, лестница? Жарок костер ваш. Скоро будет жарко сердце человеческое, сердце каждого из вас. Трудный путь, на который ныне вступили стопы ваши. И ныне вы вознесли молитву во славу Отца своего. Теперь черед Отца. Отца вашего возвестить вам Слово. Слово, которое донесется до ваших сердец, до ваших мыслей, дабы в дальнейшем вы помнили день сей и почитали его должным образом. Труден путь, который все более и более взбивает ваши стопы. Как трудно порадоваться вместе. Все научились радоваться отдельно. А когда собираются все вместе, очень трудно, оказывается, порадоваться искренне. Искренне сливаясь в сердце своем. Ибо далеко и сердца ваши еще между вами. О, как велико расстояние то! Но тем не менее время идет, и сердце ваше все более сближается друг с другом. Но путь еще долг. Много трудностей предстоит еще претерпеть на своем пути. Трудности, которые испытывают сердца ваши сейчас каждым днем. И вы видите уже многие достойно, что каждый день, прожитый у вас ныне, это годы вашей жизни. За каждый день вы насыщаетесь так, как многие не могли насытиться за всю жизнь свою. И так будет дальше. С каждым годом будет увеличиваться у вас трудность, с каждым годом будет увеличиваться ваши переживания и умение сострадать, умение переживать за своих ближних, умение вовремя ставить плечо свое друг другу. Это будет время определять ваш рост, ваш полет под лучами солнечными Отца вашего. И путь сей долг. Он очень труден. И вот ныне еще год. Еще один год завершился со времени начала великого творения Отца Небесного. Сотворения на земле Матушки во славу Его и во спасение чад Его, рода человеческого. Год еще один прошел. А бой все более разгорается. И с каждым днем, с каждым месяцем, как много судеб ныне покидает эту землю, так и не прозрев. А многие, к сожалению, не пожелав прозреть. И так будет дальше. С еще большей скорбью и грустью, с еще большей тяжестью. И оглянувшись вокруг, вы видите, как много разных путей, и вступив на любой из них, вы будете ощущать
гораздо более легкие движения свои, ибо это естественно. Стоит ли тьме беспокоить кого-то, ежели он движется в сторону пропасти? Даже если вы говорите о прекрасном, как много соблазнов ныне породит это, ибо, взирая на вас, многие скажут: посмотрите на них, они пошли за светом, но как много они ругаются, как много зависти между ними, как много злобы и прочего недовольства. И это естественно, ибо невольно вырывается у вас много неприятностей ныне. Хорошо двигаться во тьме, невзирая на свои колючки, не ведая даже много о них. Но когда приходит свет в мир, колючки видны у всех, ибо свет освещает каждого из вас. Но человек более возлюбил тьму, нежели свет, ибо дела человеческие злые. Потому тот, кто более привык ко злу, он возненавидит свет и не пойдет к нему, чтобы не изобличились дела его. Но вы, вступив на него, на путь сей истинный, у вас произойдут особые таинства. Вы быстро начнете постигать невежество свое. Вы быстро постигнете, как велико еще слабость, взросшенная у вас тысячами лет. И все эти слабости и все эти колючки вам должно срезать. Срезать своими руками. Свет приходит в мир, чтобы осветить вам их, но не срезать вас за вами, за ваши руки. Только лишь руками своими вы уберете их, и это будет очень больно. Но это ваш путь. Это единственная возможность очистить себя. И помните, ныне вступив в это таинство, вы можете либо очень быстро упасть, либо очень быстро взлететь. Ибо одно дело взять человека, не ведающего своих пороков, как можно осудить его, если он даже не знает, что очищать должно. А другое дело, когда увидите их множество и уходите от очищения сего. Потому как велика ответственность ныне возлагается на каждого из вас. Великий труд грядет пред вами, которым говорю я вам каждый раз. Каждый раз. Но, к сожалению, как тяжело еще доносится слово Отца до ушей детей Его. Как тяжело понимается, как часто человек смотрит на себя, как часто он упирает перста своих друг друга, указывая на ошибки другого, как забывается часто заповедь о должном, чтобы забывать о злом, не помнить его, не верить в него и помнить только доброе друг о друге. Но пока еще злой на устах более гуляет. А где же добро? Где же воистину любовь, которая должна источаться от каждого из вас? Ведь то прежде всего. Так будьте же достойными. Будьте достойными и ныне. По воле великого Отца моего я преломлю пред вами хлеб сей, который руки сестер ваших, братьев ваших испекли во благо каждого из вас. И вы, вкушая хлеб сей, во славу Отца своего, да будет оно достойно постигнуто чревом вашим, да будет оно достойно постигнуто помыслами вашими и сердцем вашим, дабы однажды, вкусив его, вы знали таинство вкушения плоти истины, вкушение плоти слова, которое приходит к вам во плоти и крови. Вкушая сие, вы впитываете слово и должным образом должны будете исполнить достойно его в житие своем. Так вот знаете новое таинство то. Это то, что хлеб, все великий символ жизни, вкушаем и преломляем ныне вами, да будет он исполняться вечно. Дабы руки ваши и руки детей ваших бесконечно преломляли его в день сей, дабы помнили вы тот великий день, когда началось ваше восхождение великое, восхождение те врата удивительные, какой Отец ваш Небесный открывает пред стопами детей своих, те хрустальные врата, через которые вы войдете в сказку удивительную, того удивительного мира, который есть вечность. Это чудесный мир. Так будьте достойными и вкусите хлеб жизни, и помните день сей, когда Отец ваш дал возможность вам прибыть на землю сию,
где вы достойно будете постигать истину великого Отца. И чтоб не только в молитвах вы могли восславить Отца своего великого, но делами своими да будет у вас достойное сотворение. Чтоб делами вы показали, как вы любите Отца своего. Чтоб делами вы показали, какие вы есть чада Его. Достойны ли вы Его? Или вы все-таки те одни существа, которые способны сеять горе и кровь бесконечно на этой многострадальной земле матушки? Так будьте достойными, ибо многим вам дана жизнь не случайно на этой земле. Вы ждали этого момента, и Великий Отец не спаслал вас на эту землю, обретя вам, дав вам ту плоть, в которой ныне обитают ваши души. Так будьте достойными и помните этот день, помните свою плоть, которая вам дана, и не взирайте на свое прошлое, в котором запутались умы каждого, многих из вас. Помните, ежели в прошлом мы садили пшеницу и могли накормить множество людей, за что восхваляли вас люди, то в этой жизни вы можете посадить терновник, и люди погибнут от голода. И тогда одним своим шагом последним вы перечеркнете все прекрасное прошлое. Так будет достойным ваш шаг сей. И помните о шаге будущем. Не важно, кем человек был, важно, кто он есть сейчас. И еще более важно, кем он будет далее. Так пусть достойно будут постигнуты заповеди Отца. Помните о любви. И пусть боли уста ваши раскрываются только в тот час, когда вы хотите похвалить друг друга, но не более. И умеете достойно подсказать друг другу ошибки. И помните о великих истинах любви. О любви не должно доля многое говорить. Любовь исполняет. Любовь должна сотворить. Так и отнеситесь друг к другу трепетно, чтоб менее слышать от вас можно было, как говор идет о ком-то, о слабостях кого-то. Не сомневайтесь в свершении блага, вновь говорю вам, но усомнитесь в свершении зла. Помните друг о друге. Вы дети одного родителя, и вам дана жизнь, чтобы исполнить эту великую миссию и сотворить на земле великая любовь, великий мир, когда дети ваши достойно примут от вас эту жизнь и понесут ее по пути вечности. Тогда будет так. Вкушайте хлеб сей, который ныне войдет в вас.
Она курила.